Здравствуйте, дорогие Богданы и Людмила. Спешу сообщить вам о первой победе у меня в исцелении. После школы 4-16, это ж у нас было 4-6-12, я помолилась за женщину. Она лежачая была, ходила под себя в туалет. Я молилась с твердой верой, что во мне живет Иисус Христос, и что моей веры хоть горчичное зерно, но хватит. И на следующий день пришла ко мне на работу ее подружка и сказала, что эта женщина сама поднялась, сама села и чувствует, когда она хочет в туалет. Женщина рассказала, что во время молитвы она наполнилась силой и благодарила Бога, благодарила меня в Моє серце благодарило мене за, за молитву. Під час молитви вона щось пережила. І вона дуже дякувала. І каже, моє серце лікувало який сильний мой Бог. Це була перша, перша її спроба після школи. Вона помилилася. І от таке чудо сталося. Алілуя. Слава Господу! Добре.